елки! Когда сделали уже нормальную дорогу. О, боже, какие большие камни. О, небольшой трамплинчик. Большой трамплин. А проезжаем камень. О, подъем. А что ты там прячешь? Да не обращай внимания, он как всегда за старой машинки в школу приносит. Ничего там и не машинка. Да. Так мы тебе и поверили. Если это не машинка, тогда покажи, чего скрывать тут. Какое ваше дело? Может, это вообще военная тайна? Лиза, пошли. Он, как всегда, принес свой военный грузовичок. Ничего и не грузовичок. Как маленький. Сами вы маленькие. Мы хотя бы не как некоторые не играем ни в машинки и ни в куколки. Кстати, зря. Фу. Как ты думаешь, кого выбрали в конкурсе «Соловей школы»? Конечно же, меня. В смысле тебя? А я что, я хуже тебя пою? Ну, а что ты там пела? Малявка, да? Да. Посмотри, как я хорошо пел. Слушай, Ром, не лезь лучше в взрослые дела. Лучше продолжай играть своей машинкой дальше. Да у вас шансов нет. Ой, все, играйся дальше. Надоел уже. Всем привет. Привет. Че кислые такие? Понимаешь, я выиграла в конкурсе «Соловей школы», а они мне не верят. Вообще-то, если ты не помнишь, Валентина Ивановна заняла первое место, а ты заняла третье. А почему это я на третьем месте? Все очень просто, потому что я заняла второе. Ой, все с тобой понятно. Звезда, еще одна нашлась. А тебя что, жаба давит? Девочки, не ссорьтесь. Да вы все жабы. Что? Ничего. Рома, не ладно, ты нас жабами обозвал. Ты себя вообще в зеркало видел? Я видел, пока все вечер. Доброе утро, наша популярная и любимая Валентина Ивановна. Самый лучший и отзывчивый учитель. Молодцы, садитесь. Обрадую вас, сегодня урока не будет. Сегодня мы проведем очень интересный конкурс, который называется «Ассоциации». Вот вы скажите, когда-нибудь слышали, может, дома играли? Кто-нибудь знает, что это такое? Лизочка, давай ты первая. Это когда характер как у коровы? Я, конечно, не знаю, о чем это. Ну, садись пока. Рома, давай ты. Ассоциация ты на туалет хочешь. Это смешного. Это природная нужда. Рома, я еще такого не слышала. Садись пока. А что, неправильно разве? Валентина Ивановна, я не знаю, может вы нам объясните? Давайте сначала послушаем Дарину. Может, она знает правильный ответ. Давай, Дарина, отвечай. Ассоциация – это когда ты себя ассоциируешь с каким-то животным, или птичкой, или с каким-то насекомым. Умничка, Дарина, садись. А вот теперь подумайте, с каким животным, или птичкой, или насекомым вы себя ассоциируете. У вас есть какие-нибудь предположения? Понятно. В общем, как всегда. Так, ребята, давайте вы соберитесь, подумайте, а я вам сейчас покажу как пример, а вы угадаете, кто это, хорошо? Хорошая идея. Вот это другое дело. Смотрите внимательно, потому что вам тоже придется это показывать. Может, бабочка? Да вряд ли. О, так это же воздушный шарик. Сам ты шарик, это же лебедь, вы так красиво изобразили. Умничка. Вот Лерочка угадала. А теперь я хочу, чтобы вышла первая Лиза показать, кем она себя видит. Что, уже? Ну, ладно. Давай, выходи.
я хотела показать. Я первая. Ну что, ребята, как вы думаете, кого изобразила нам Лизочка? Давай, Дарина. 100% бегемот. Сразу видно, лучшие друзья. Валентина Ивановна, можно я? Давай, Лерочка, послушаем твой вариант. Валентина Ивановна, это же очевидно, это же цапля. Лиза, ну что, угадала она? Нет, Валентина Ивановна. Садись, Лера. И послушаем Ромочку. Рома, как ты думаешь, кто это был? Это, наверное, нежная, милая, хитрая кошечка. Рома, ты молодец, ты угадал, правильно. Кто бы сомневался. Ну что, Дарина, теперь твой звездный час. Давай, выходи. Ну давай. Ну, Даринка, садись. Мне понравилось. Ну что, как вы думаете, кто это был? Давай, Лиза. Тараканиха с крылышками. Ну, у тебя и фантазия. Интересный, конечно, вариант. Может, у кого-то есть еще какие-то идеи, кто это? Валентина Ивановна, я знаю правильный ответ. Хорошо, Рома, давай послушаем тебя. Очень хорошо отыгранная муха, которая летела покушать какашки. Дариночка, Ромочка был прав? Нет, не прав. А было похоже. А мне кажется, что это была бабочка, которая пила нектар. Лера, молодец, ты угадала правильно. Вот это настоящая подруга. Не как некоторые. Ой. Ну что ж, послушаем главного специалиста по правильным ответам. Рома, прошу на сцену. Да вообще не вопрос. Я начинаю. Ну что, я вас озадачил? Сейчас узнаем. Рома, присаживайся. Девочки, есть какие-то варианты? Или может кто-то понял, кто это? Лиза, давай свой вариант. Наверняка это Эдвард Руки-ножницы. Рома, это правильный ответ? Близко, но нет. Я красавчик получше. Лиза, ты слышала. У тебя неправильный ответ. Садись. У кого еще есть варианты? Может быть, это жук-рогач? Сама ты жук-рыгач. Валентина Ивановна, я знаю, все, я знаю, пожалуйста. Ну давай, Дарина, слушаем твой ответ. Валентина Ивановна, тут же было все понятно. Рома показывал краба с клешнями. Ну что, Рома, Я тебя разочарую, ты не угадала. как это не угадала? Клешни есть, ходишь боком. Такое есть только у крабов. Я тоже думаю, что это краб. Да что же здесь непонятного? Это мистер Крабс из бикини-ботом. Он еще начальник Губка Боба. Валентина Ивановна, согласитесь, я угадала. Рома, надо меньше смотреть мультиков, а лучше учить уроки. А вообще, конечно, изобразил ты правильно. Молодец. Ну что, Лерочка, и до тебя очередь дошла. Давай, выходи, покажи, кто ты у нас. Ну что, готовы?
что, Лерочка, садись, мне очень понравилось. Ребята, это же очевидно, правда, кто это был? Как вы думаете? Рома, давай. Это же была старуха Шапокляк. Рома, а ты ничего больше лучшего придумать не смог? А ты дед-пердед, понял? Ой. Дарина, давай ты. Это может быть... Селедка. Какая зеленка? Селедка. Селедка! Дарина, ты бы лучше своей головой думала, чем Рома лучше. Садись. Лиза, давай свой вариант ответа. Как же вы не понимаете? Это же мартышка. Молодец, ты супер. Да Шапокляк ты, а не мартышка. Видел? Так, успокоились. Звонок. Ну что, ребята, в общем, вы все молодцы, так что собирайтесь. До завтра. Всем привет, ребятки! Привет! Сегодня мы проводили очень интересный конкурс, который называется «Ассоциация». Все ребятки сыграли, в общем-то, неплохо, но мне очень тяжело определиться, кто из них был лучше. Пишите, пожалуйста, в комментариях, кто из них вам больше понравился. А также, если вы играете в такую же игру, ставьте, пожалуйста, лайки. Подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик, И не забудьте поделиться видео с друзьями. а также не забывайте заходить на наш инстаграм. Мы вас очень любим. Всем пока! Пока!